Строфы, как ноты в музыке неощутимой. Их я заимствую в темных и светлых воздушных слоях. Так образуется смысл в пространстве пустынном, где слышатся даже молитвы на континентальных краях. В них можно представить, что мир себя стоит. И вроде бы все цвета предопределены, и хмуриться от непогоды, милая, вовсе не стоит. Давай обмозгуем слепые уловки судьбы. Пусть небо грозится, но в нашей жизни оно безучастно. В нем множество звезд потухало и зажглось. Все, что придумали люди, в общем, прекрасно. Из темноты око зрячее так поднялось. Сколь осталось еще от доступных мечтаний, что ль в глубинных мозгах паразитствует яд, затейники и решалы оседлывают до граней, народ живет как может, избранные как хотят, захват власти, право на право жизни и смерти, повинуйся, потом мечтай, критика резонируй. Сколь наслаждений осталось всей круговерти. Хотел перемен, свободы, любви, так лавируй. Кореньями густыми утопленные дома, крепких каменьев упоенна жажда, булатный меч гондолы вытерпит вода. Частушка гондольеров нам понятна и отрадна. Тянулся жаркий день, нам было что сказать, как будто мы решали дальнейшую судьбу культуры. И в идеальных образах был виден артефакт теней. Кто прав, кто виноват, эстетика или этика, министры, новаторы, насмешники или гении аббревиатуры. Смеркалось, и Венедих стих, на зеркале Ацуром дивный месяц отражая. Примчался ветерок, как будто из времен лихих, сырую меланхолию и радость жизни расточая. Там на портале слышен храп коней, а на Сан-Марко идет торговая дележка. Пута Дугана ждет из Флорентийского собора новостей, и под мостом Риальто идет для нищеты кормежка. Бок о бок трутся галеры в оливковых садах, везде пестро, и к маскараду последнее приготовление. Сей праздный ритуал нам вовсе не внушает страх, как плющ на стенках или канделябры прошлого явления. От пирса Порто-Франко выбираем ориентир, по башенным гигантам час сверяя. И лев крылатый на колонне Евангелие открыл, огнями мудрых глаз тогдашнюю дорогу освещая. Я помню, в половодье тут беда, в кульках, закутывая ноги, все по улочкам бродили, как будто на пришельцев обиделась изумрудная вода. И вся изящность хлюпала, покуда жар не остудили. Еще тут помнят Казанову, дамы и мужи, наделал шухер он в скучном царстве, как от секретной службы его скрывали рыбаки, сколь пострадала, сгинула и до сих пор в мытарстве. Искрили россыпи в канале Кадурро, литавры флейт слышны поблизости ривьеры романтичной, и свежей кистью Беллини с Веронезе, прекрасные запечатлив истории черты, пасьянс блаженства и покоя, пытливая готичность. Природа диффузно сменяет краски, кровь погустела. Мысли еще в абстрактном протесте, им недоволи. Настоящий поэтичный момент максимален, другие максимальны чужими пенками.
или из прошлого утешат фантомные боли. Развлекуха, цифровизация, тоталитарность, любовь, цинизм, бесконечные игры и смен королей, торгашей, грабителей, жертв, спасателей, талантов, симулянтов, типа глобализм. Инфо-цыгане парят и маринуют эмоции класса легковерного. Относительно славные и невостребованные выжить желают. Нужным надо крепчать в пиршестве беспощадно полезного. Тело спокойно в доме, разгорается мыслей огонь. В лунную ночь раздолье, всадником ехать вдоль бурной реки столетий, повидавший мрак и свет, дегустируя магию смесей и дивясь убожеству вех. Все ж из них брызнули к небу не фантомы мудреных шумов, и руины не сгинули в лету, а из них вынесли много мостов. Креативы, терпилы, циники, киники, лоббисты империй и держав, все талантливые неврастеники горе и радость успели познать. Вселенную создали люди, и нас, что боялись смертей, дорогой надежды сквозь горечь, в течение перенесенных дней. А густые леса вдоль реки задремали под хладной луной. Наборолись все до зимы, только слышен вдали волчий вой. Но в доме сознание спокойно настрадалось, наверилось в чудеса. По волнам суровым словно летучий голландец тащив в небеса, что лиха беда начала, Одиссеи нас в путь ведут. Вот и солнышко уж встало, счастье через брод несут. На женщинах, пущенных словно колеса, по улице пестрой дешевенькой моды поставлены цены всегдашнего спроса в доступных пределах подъездного кода. Под грубой опекой товарного чека, в ячейках любви образцового найма, спускаются женщины в платные реки подкрашенных чувств 3% займа. С огромными лейблами взглядов гарантов от вспышек безденежья вне расписания, походками, мерами божьих талантов, на радужной силе, без блоков питания. По лестницам, маршам крутых ресторанов, сиянием в верхних слоях атмосферы, где совесть торчит из пиджачных карманов, на тонком желе из пронзительной веры нисходят, слетают сквозь теплые струи негроидных музык богини-актрисы из телеэкранов на площадь жилую, где стынут от зависти тусклые крысы. Мистический гомон смесительниц крови, спасительниц жизни под страхом износа. Так женщины ищут стремительный повод для перепродажи мужского вопроса, как дети играют в любовь и разлуку, как дяди играют в войну и разруху, так женщины катят житейскую скуку из дерзкой девчонки в скупую старуху. Двести лет мы идем наобум, напролом, нам немало видать микроскоп. Инфузорий стремителен бег под стеклом, и медлительно поступ амеб. Мы недавно их только признали родней, у природы сегодня, видать, выходной. Отменяем мы Дарвина с горя, что никто не выходит из моря. И геном за геном по нотам знакомым повторяется песни одной.
Нам и Вихров, и Морган святые отцы. Нам с природой тягаться не споро. Так оно бы и ладно, в море спрятать концы. 30 витязей и Черномора. Но штампуются новые виды, от планктона и до Атлантиды. Мы не милости ждем от планиды, а клонируем гены овцы. За компьютеров наших тупой интеллект мы навесим себе аксельбанты. Но когда-нибудь кончится этот проект, и природа прикроет нам гранты. И ни сон, ни звезда не помогут тогда, нас туда не возьмут в эмигранты. Но возможны еще варианты. Человеческий мозг не истлел, не погиб. Он всегда начинает по новой. О, потомки, для вас силиконовый чип, что для нас, биологов, наконечник кремневый. Через 1000 лет нас припомнит поэт, нарисует, запишет, издаст. Под стеклом микроскопа о чем-то поет зеленый, как жизнь, хлоропласт. Что ли страх обуял нас земной? После жизни мечтаем о небе. Все видали под Божьей пятой. Жизнестойкость и паузы в беге. И мятежных провидцев уж нет, что скрещали небо с душою. Не спасает библейский буклет, если в стойло загнан судьбою, если ум твой от страха ослеп. Не проси у небес легкий хлеб. На улочке средней очередь в булочный свежеспеченный хлеб. Рассуждение о мире уличном и временно личных бед. С чашечкой кофе, хрустящей слоенкой, шорох газетный, фарфора звон. Раскоснелись в улыбках девчонки, и пахнул сливовый табачный шмон. Трое длинноволосых, три генерации, серьезная ирония, но об одном. О искусстве, политике, фило и грации, препровождение в мире с родном. Разошлись и опустело кафе, но день еще не закончился. И мечтал я о солнечном Санта-Фе, но поехал, где наморочился. Неделя прошла, занят я был, и вырвал с души прохладу. И свежий воздух зимы не забыл, и морские туманы в отраду. Был когда-то кочевой, жертвой стал оседлости. То грустит, то гневается, то в крысиной подлости. Бесприютность он познал, и добро мещанское. Горе мыкнул, отчужден, счастье барыганское. Жаль, величия не достиг в еждивенстве праведном. Но любовный боли миг до смерти прославил он. Сколько напряжений и борьбы за тень под солнцем, сколько времени трудов рассеяны на пустяки, сколько интриганства, страха, света, звонца, сколько круговой поруки, чтобы сохраниться на пути, сколько слов и непонятных для реального общения, сколько виртуальной дружбы, лжи, морали или бес. Сколько сытых и обиженных уйдут в забвение, сколько развивается умом и набирает вес, сколько средств, дорог, земли, ресурсов, сколько верности, предательств, злобы и добра, сколько трудолюбия, лентяйства, святости, безумства, сколько приисков рабства и свободы задарма. Осень знает, когда ее выход на сцену. Она не хандрит от тоски или скуки, и в ее реквизите все чин-чинарем.
а люди вечно хотят подстроиться под нее и от самолюбия продуцируют желтую пену. Но листья вчерашние уже смыло осенним дождем. Осень нас радует золотом и увяданием. Через смрад и грязь демиургов к чистым целям ведет. Она в каждом акте играет самоуверенность, зависть, хвастовство, сомнения и жонглирует раздвоением. Ее эксперимент у нас под контролем, но фривольная горечь до зимы не пройдет. Осень — это самая честная, умная женщина. Она во всем теле чувствима и после активных лечений толкает в движение нас. Снова рутина и снова на сцене подёнщина. А в сценографии горы, леса, водопады, ручьи, хладный страх темноты да теплый и светлый глаз. Как щенок зарывается в ветошь ночной тишины, чтоб постыдную дрожь перед миром не выдать, ухожу сквозь заторы застав облажных, разменять на забвение позор и обиду. Ухожу от нашествия траурных плит, от затмений на смертные будни похожих, за плечами которых сопят упыри с орденами, прибитыми к пепельной коже. Отряхаю колючую изморозь лжи, запустившую щупальца в самую душу. Я на вздохе сумел разлюбить эту жизнь, и на выдохе память сумею разрушить. Сквозь поросшие шерстью тоски голоса, сквозь позорно любимое сильное тело ухожу навсегда, в никуда, в небесаль, над промерзшей равниной казенных пределов.